Нальем его сюда. Можно я с тобой готовить буду? Народ, всем привет. Тимур, поздоровайся. Здравствуйте. Сегодня мы с Тимуром едем на такой пикничок, рыбалочку устроим себе. Время у нас сейчас, сколько время? 6 час. Мы сейчас до вечера посидим, пожарим яйца, половим больших щук и домой поедем. Проведем, так сказать, вечер. Ну ладно, мы поехали. Тимур у нас везет удочку и столик. Я везу стульчик и еду. Вроде ничего не забыли. Ну, на месте уже будет ясно, забыли мы что-нибудь или нет. Мы едем в сторону Беловки. До этого видео, помните, этот пенсионерский затон называется. Там отец говорит, караси тут. Ну, сейчас проверим. Правда, у нас из наживки только хлеб. Будем на хлеб рыбачить. Вот. И мы вспомнили, что мы забыли кое-что. И забыли мы сало взять. Ну, я думаю, мы голодные не останемся. Как бы тут ехать всего лишь километров 6-7. Не сильно и проголодаемся. Но на природе все уплетается и все очень вкусно. Так что сало бы не помешало. Утром с работы ехал, прям дождь был. Прям сильный дождь был. Мы сейчас в степь заезжаем. И главное нас, чтобы все сухо было, проехать этот участок. Мы потеряли наконечник на удочку. Сейчас будем искать, это выпал. Как так получилось? Я прям видел, как она выскочила. Ты вот на вот эти кучери начал заезжать, и она выпала. Удочку наоборот надо ставить. Откручивай. Все, и наоборот сейчас ставить. В принципе, все нормально. Я просто увидел, что-то отлетело от удочки. Она тут на леске болтается. Сейчас Тима по-другому сделает. И поедем. Так. Вот такую проволоку взял. На свалке. На стройке. В этот раз мы поехали по трассе. Вот эти Беловские дачи. А тот раз я вон там ехал. Помните, грязь там была. Я велик таскал. А сейчас там машина застряла. Тоже, видать, хотел проскочить. Не получилось. На велике-то проще. Взял его под мышку и прошел. Машину так не возьмешь. Погода хорошая. Ну там в 21:00 тучки должны быть с дождиком. Ну, мы к этому времени уже дома будем. Сейчас проезжаем кладбище, и впереди стайка собак. Таких жирненьких, ну маленьких. Я приготовил пугач свой. Но он не пригодился. Собаки сами нас испугались и убежали. Во, тут фонтаны уже начинаются. Это трубопровод на... Вроде на даче полив идет. Свищок. Какая дорога туда. Ну, здесь все лето на этой трубе. Свищи, вода. Обычное дело вообще. Все, мы на месте. Тимур, давай, развязывай удочку. Стол сразу раскладывай, ставь. Мы тут не одни. Тут рядышком метров 15 рыбачок сидит. И дальше семья на машине. Музыку слушает, отдыхает. Короче, мы сейчас располагаемся. Тимур у нас за дровами идет. Я удочку настраиваю. Блин, а яичница все-таки разбилась. Что-то я как-то это... Ну-ка, открывай. Вот так, держи. Держу. Сколько яиц разбилось? Все, походу. Нет, какое-то одно разбилось. А, не слава богу. Подожди. Ну, какое яйцо разбилось? Она вытекла просто. Ладно, мы сейчас с мешочка прям в сковородку. Поворачивайся. Только нет, наоборот. Да. Зачем разжигать? Спичками. Вон там спички. А бумага есть? Там туалетную бумагу найдешь. Лучше
прям мелочь сверху накладывай. Она загорится и потом уже потолще. Тебя подожди. Тима там костер разжег. Сегодня получалось, ну, все получилось. Я тут на хлеб рыбачу. Одна рыбка вот такая вылетела, ну, подцепила ее, она вылетела и упала, все. О. Ну, давай, рыбка, на камеру, сработай. Поиграй на камеру. Не хочет и все. Стесняется, наверное. Тима, ты что, кушать хочешь уже? Я предлагаю еще подождать, чтобы аппетит разогнать. И потом это хорошо покушать наши разбитые яйца. Блин, сало не взяли, можно было салом. Она клюет, она дофига рыбки. Смотри, вот я кидаю чуть-чуть. Смотри, даже под берегом. Вот сюда кину, смотри. Хоп, смотри, сейчас я. Вон, видишь, рыбка одна подплыла. Хоп, вторая, третья. Все, куча, видишь? Чу-чу-чу. Видел? На, вот, кидай. Кинь чуть-чуть. И увидишь. Тима у нас рыбачит. Давай, хлеб доедай и пойдем домой. Ты червей, у тебя черви есть? Черви? Нет, а где? Съел. А отруби? Съел. Дай хлеб, поедем домой. Не так, там доедать червей и поехали домой. Короче, ухи сегодня не будет. Что-то мы эту рыбу не можем поймать. Будем сейчас жарить наши разбитые яички. Сделаем, так сказать, омлет. Соль у нас есть, яйца есть, хлеб есть. Мы еще можем туда хлеб, да, покидать. Будет у нас, ну, короче, вкусно будет. А соль есть? Соль есть. Так, собираем нашу грелку. У меня уже остатки с зимы. Еще газ чуть-чуть. Тут-то может грамм 50 и тут грамм 50. Сейчас мы это все используем на чай и на этот. На... Что, куришь, что ли? Да, я сигар курю. Молодец. У нас есть масло немножко подсолнечного. Нальем его сюда. Можно я с тобой готовить? Разбиваем яйца. Так, одно есть. Это в костер. Вот это целое. Второе. Ну они это целые. Два. Одно только вытекло. Не, два. Одно вытекло, а еще одно разбилось. Нет, одно только чисто вытекло. И одно, значит, потрескалось. Ну тут можно с пакетика вылить сюда. Пакетик чистый у нас. Как-то многовато вышло. О, и болтать не надо. И правда. А сейчас же соль достану. Так, а я руки помою. Короче, вот такая у нас приколюха получилась. Давай, Тима, дальше ты посоли сколько надо. А где соль? Продолжаем наше кулинарное шоу. Ой. Еще... Немножко. Ну, поможешь ты? Сейчас положу вот так пачку высоко. Все? Да. Подожди-ка. Давай, включай. Как? Да. И зажигай. Да-да-да. Все, горит. Горит? Да-да-да. Немало соли? Да нормально. Мне кажется, мало. Это она на всю такую нормально будет.
мы еще потом досолим. Нужно было еще хлеб сюда поставить, да. И вот яичко сюда. Люблю. Так. Теперь хватит. А, вон хлеб. Ты хотел прям сюда этот? Ну, да. Лучше- Или без хлеба, или Да лучше совместно. беда, лучше она так будет корочкой, как пирог сделается. В смысле? Ну она же зажарится, как пирогом станет. Мешай, главное. А то он уже подгорает. Снизу, то есть это сворачивается белок. Подгорает-то. Ну белок сворачивается. Короче, нам приятного аппетита. Сейчас мы это все пожарим и будем кушать. Все, давай, дегустируй наши яйца походные. Мумбанг. Давайте вот это. На Кого? канале жить мумбанг, это когда люди снимают, как они едят. Где такие слова слышу? Сейчас как это, китаец буду. Давай. Там только этот штук 100 и яиц едят. Соли хватает? Да. Ну-ка, я попробую. Я же говорил, на природе все вкуснее. Ну, сала не хватает, да? Да, С нормально. прослойками такого мяска. Вообще изначально думал, мы сало просто поедим с хлебом. Да. В итоге сало не взял, а яйца взял. Мы, короче, кушаем на фоне заката. Там у нас закат. Сейчас покушаем, чай поедим, попьем. Попробуем еще попытаться рыбу поймать. И уже по темноте, наверное, поедем. Тимом без фонарика. У меня фонарик есть, кстати. Буду тебе дорогу показывать. А может и по светлу поедем. Сейчас у нас уже 8 часов, уже все темно становится. Ну как, уже вечереет, уже, можно сказать, уже темно. На час назад перевели время и вообще как не очень. Но петицию подписали, 50 тысяч человек. Машка. И в правительстве сказали, что будут как-то еще раз посмотрят, посчитают, там что-то, короче. Посмотрим, что будет. Ну, лучше вообще вернули бы, как было. А лучше еще на 2 часа назад. Ой, вперед, получается. Все, у нас чай закипел. Выключаем. Тима у нас тарелку моет. То есть сковородку. Ой, сейчас с чаем будем. Ой, конфеты. У нас сегодня на десерт каракум конфеты. Твоя какая, красная или синяя? Ну, обычно моя Синяя. красная. О, ну ты угадал. Я всегда в поход беру красную. Все, полный этот. Тебе сколько ложек? 2. Раз. А мне 1,5. Тима уже допивает чай. Немножко посидим. У нас этот, ну, можно так сказать, порыбачим. Просто на удочку посмотрим с поплавком. Узелок в животе завяжется и поедем. Хочу показать вам. Недавно у Тимы поменял заднюю звезду на велике. Короче, как вы знаете, это я сам собирал велосипед. Из запчастей, что было. И спереди вот такая здоровенная звезда на 53 зуба. А сзади была на 18 зубьев. И он мне 2 года так ездил в школу. И только сейчас он начал жаловаться, что что-то ему тяжело. Ну, не знаю, почему-то он раньше не говорил. А, Тима? Не знаю. Короче, на днях я ему поставил вместо 18 зубьев 22 зуба. И значительно
передаточное число увеличилось. Сейчас у него передаточное число что-то 2,36 или 2,8, что-то я забыл. Короче, посчитайте там 53 спереди и 22 сзади. Это 2 с чем-то, короче, что-то. Да, 2,3 вроде, 2,32. Ну вот, ему легче стало. Хотел вообще переднюю звезду поменьше поставить, ну, у нас на базаре не нашел. Я думаю, пока заказывать это все, короче, что было на базаре, тот вариант взял. Хотя на Валбересе можно заднюю звезду заказать на 26. Ему вообще будет легко. Вообще в идеале здесь каретку на квадрат поставить. И таких полно звезд на 38 и 36 поставить, и все вообще идеально. Но учитывая, что здесь колеса 24, вот сейчас вот вообще кажется оптимальный вариант. Сейчас мы собираемся. Стул собираем. Тима сейчас костер затушит. Ну, Тима, ну что это такое, блин? Я хотел красиво снять. Взял весь кадр и испортил. Вот такие вот дела. Взял, блин, написал костер. Ну все, пока. Красивое место. Мы поехали. Спасибо тебе за гостеприимство. А мы домой. Дома на кроватке теплее и удобнее. Но на природе лучше. Да, мы сейчас по вот этой дороге и направо. Блин, тут это, в траве темно, а здесь светло, да? Знаешь, что нужно это? Аэрозоль взять и спичку пищать. Ты их замучаешься всех убивать. О! Ну какое, смотри, дерево, как в сказке такое все, дятлами обдолблено. Направо, Тима. Да, тут грязная дорога. Мы в пути. Тима, чё, как тебе ужин, яичница? Во. Ага, есть. В следующий раз с ним договорились пельмени с собой взять и сварить пельмени. Со сметаной. Домашняя еда на природе. И надо сало обязательно взять. Все, там уже закат, он уже произошел. Время сколько, Тима? Ну, наверное, уже 9 час. Часы у меня сбились. Надо батарейку поменять. В общем, посидели хорошо. Приятно провели время. Хоть как, хоть с рыбой, хоть без рыбы. Главное, сам процесс. Всем спасибо за просмотр. Обязательно комментируйте. Ставьте лайки. Да, ставьте лайки, колокольчик. И еще забыл про Ивана. Все, Иван Рахмет за 255 тенге на Каспе. Все, давайте, пока-пока. Обязательно смотрим вот это видео. Фу, Машка.